Текс. Так. Ассаламу алейкум, друзья. Я снова вернулся. Часть вторая. По-моему, работает эта система, что вот я захожу с телефона, и у нас более 700 зрителей было. Обычно бывают там 400, 300 и так далее. Конечно, это может быть связано со временем суток, то, что сейчас еще не 8-9 часов, как обычно я провожу стримы. Но будем смотреть, будем смотреть. Друзья, пишите ваши комментарии, ставьте лайки, распространяйте ссылку на наш стрим. Так, чат. Это что такое? О, можно так делать. Интересное кино. Интересное кино. Так, а если это ролик в случае момента? Так. Он отключен. Все ясно. Так, друзья, ставьте лайки, пишите ваши комментарии и распространяйте ссылку на наш стрим. Пусть больше людей узнает правду. Значит, работает эта система, потому что вот так быстро набралось более 700, 740 было с чем-то зрителей. Считайте, в 2 раза больше. Значит, дело в компьютере моем. Значит, они мне туда занесли какой-то вирус. Значит, они нанесли какой-то вирус. Так. Дальнобойные ракеты уже в Украине. Да. Кстати говоря, сегодня мой стрим, сегодняшний стрим я в YouTube назвал «Украина 2 года большой войны». И Украина сегодня, к сожалению, подошла к годовщине, второй годовщине начала широкомасштабного вторжения фашистских имперских войск на территорию свободной независимой Украины. Друзья, если вы помните, с первых дней, я уже, наверное, лет 5 уже веду вот эту блогерскую публичную деятельность, я с первых дней говорил, что это империалистическая война, это имперская война, что Россия готовилась к этой войне именно как к имперской войне. Киев им нужен, им ни Донецк, ни Луганск не нужен, ни Крым им не нужен. Киев им нужен для того, чтобы их монархия, которую они пытаются установить во главе с монархом Путиным или Патрушевым, эта война изначально давным-давно готовилась, они награждали себя разными там дворянскими титулами. И если на самом деле Украине нужно вычистить пятую колонну врагов, тех, кто организовал эту войну, нужно смотреть именно на тех, кто в Украине представлял там род Романовых каких-нибудь там. Вот этих людей нужно выискивать и смотреть, чем они занимаются, потому что именно эти люди являются верными исполнителями Путина, фашистской России на территории Украины. Им нужен Киев, нужна славная история Украины, украинцев. Без них они никто. Без них они не те дворяне, которых они себя хотят именовать. Они на самом деле хотят создать там тысячелетнюю дворянскую историю, которая начинается еще с той царской России,
они сейчас нам рассказывают, давно это уже они рассказывают сказки о том, что в КГБ сохранился какой-то якобы отдел, который еще со времен царя, там тайной царской вот этой охранки, а, тайной полиции, с тех пор вот он сохранился в новом НКВД, в ЧК, ВЧК, там КГБ, ФСБ, и вот что вот типа они вот прямая преемственность, наследственность вот этого аристократизма, который они так фанатично пытаются воплотить в жизнь, вот эту свою идею. И, наконец-то, директор ЦРУ Бернс, наш канцлер Олаф Шольц и вчера наш министр обороны, они уже прямо говорят, что это имперская война. Мы об этом говорили уже 5 лет публично, а так мы знали давно, что это имперская война, которую Россия хочет, разворовав 70 лет, 75 лет, то, что наши отцы и деды, матери и бабушки копили в Советском Союзе, не имея ничего в собственности, КГБшники решили из своей вот этой колхозной экономики переключиться, войти в мир больших денег, большой экономики, притворились слабыми, притворились, что проиграли, для того, чтобы такой русский гамбит, скажем так, выкинули. Для того, чтобы забрать все, что накопили наши отцы и деды за 75 лет, себе, стать хозяевами, а потом при помощи захвата Киева сделать из своего рода, из своей семьи, своих детей наследниками, самим стать дворянами и вот по наследству на законном основании передавать вот все награбленное теми 3 поколениями, накопленное нашими отцами, дедами, бабушками и мамами, забрать себе и стать хозяином. Вопиющая несправедливость. Она еще вопиющая тем, что именно вот сегодняшние КГБшники, ФСБшники, их деды и отцы уничтожали нас всех. Выселяли, голодомором уничтожали, сжигали, доводили до нищеты, отбирали последних коров. Вот эти люди, потомки этих людей, теперь хотят стать на законных основаниях. Сперва они нам рассказали, что деньги, богатство это зло, буржуины это зло, это плохо. И таким образом отбирали у буржуинов, живущих на территории Советского Союза тогдашнего, все, что у них имеется, там, даже последнюю корову. А теперь они решили, что вот это все они должны прибрать к своим рукам, их потомки решили прибрать к своим рукам и стать, и причем это сделать на законных основаниях. А законные основания, если это будет Киев и если Запад мир признает. Здесь, в Германии, как вы, наверное, слышали в новостях, тоже были свои дворяне, но они настоящие, в отличие от чекистов, которые претендуют на то, чтобы демократический строй Германии сменить на монархический. Ну вот у них тоже в Германии тут не получилось, выявили связь с фашистской Россией, там возбуждаются уголовные дела, привлекаются к уголовной ответственности люди, но факт в том, что от Лиссабона до Владивостока совместно с западными элитами КГБ собиралась создать монархию, новую империю, которая, конечно же, не остановилась бы на Украине. Да, она бы немножко собралась бы силами, опять мобилизовалась бы и снова ударила бы и по Польше, и по Германии, потому что восточная часть Германии, восточная часть Берлина, до восточной части Берлина, русские называют своей по итогам Второй мировой войны, там третье, десятое, а Горбачев якобы был предателем, ну и так далее, и так далее, и так далее, друзья. Как-то так. Так. Ассаламу алейкум, Казахстан. Ва алейкум ассалам, Казахстан. Аллах, Казахстан. Питер Волев, Шаверга Чумелюэнег. Ва алейкум ассалам, друзья.
Давайте почитаю ваши комментарии. Если русские уйдут в свои земли, то наоборот заживут там. У них золотое кольцо России, вот туда это. Да, юзер, совершенно верно. Так, давайте. Сообщение отправлено на проверку. Так, это мы скроем. Здесь матершина. Это сообщение уже рассмотрел другой модератор. Говорит, у меня здесь нет модератора, друзья. Как у меня может другой кто-то рассмотреть? Асан, как ты думаешь, почему дети генсеков живут на Западе и в США, а также дети и внуки Ельцина? Это, как обычно, твое точное замечание, конечно же, так и есть. Потому что они сами не верят в то, что они строят. Если бы они верили бы, их дети бы поверили бы в то, что делают их отцы. Понимаешь? Все понимают, что это лицемерие, что это обман. Это попытка контролировать просто огромное количество, миллионы людей, имея власть над ними. Только лишь ради этого эти люди лгут о каком-то коммунизме, о каком-то социализме, ну и так далее, и так далее. Конечно же, они сами в это не верят, и поэтому уезжают в Америку, как мы знаем, абсолютно точно. Они живут в Америке и знают, что их там никто не будет ни преследовать, ни убивать. Как-то так, да. Если русские уйдут со своей земли, думаешь, русские пойдут дальше? В смысле, а ты в этом сомневаешься, что ли, юзер? Конечно, пойдут. А что их останавливает? Если их президент говорит, что границ у России нет, если дальше нужно идти, а что их должно останавливать? Что-то может их останавливать еще? Так, Украина им нужна как плацдарм для прыжка на Берлин. Совершенно верно. На Польшу, Берлин, страны Балтии. Они собираются вернуть все. Все, что после Второй мировой войны было за СССР, они собираются вернуть. И они говорят, что у них есть на это юридические основания. Так. Почему чеченцы и ингуши не воевали во Второй мировой? Я твой ник читать не буду. У тебя, конечно, он соответствует, я так полагаю, твоему вопросу, потому что чеченцы и ингуши в том-то и дело воевали. И если ты знаешь, на встрече на Эльбе есть такое известное фото и картина есть по этому поводу. Так вот, на этой Эльбе как раз с американцами, с союзниками, воссоединялся чеченец. Много чеченцев воевало, много чеченцев погибло, многих расстреляли за то, что не хотели идти воевать. Вот как сейчас в Украину гонят всех, вот сейчас в эту войну уже расстреляли как минимум, известно об одной фамилии. Поэтому чеченцы воевали, русские до того, история человечества не знает больше подлости, которую делали русские по отношению к чеченцам. И знаете, они каждый раз свою вот неимоверную подлость, как напасть на брата украинца, да, как они его называли, брат он или не брат, неважно. Важно то, что вы говорите, что на этого человека брат. Да, это не обязательно, он даже твоей национальности должен быть, или твоей расы. Ты можешь уважать этого человека и говорить ему брат, брат, войти в доверие, а потом воткнуть ему нож в спину. Он же поверит, если ему 1000 раз сказать, что он брат. Хоть кто-то же из них поверит, что брат. Поэтому Россия самое вероломное, в истории человечества самое подлое государство, которое только может быть. А на войну чеченцы, ингуши не шли, ты говоришь здесь. Но в Советском Союзе, особенно после 20-х годов Голодомора, 30-х годов массовых репрессий, так называемого большого террора, не пойти по повестке на войну не мог никто. Никто. Например, один мой дедушка, 16-летний, дедушкин брат, двоюродный дедушка, 16-летний пацан,
был насильно мобилизован и за отказ идти воевать был расстрелян. И как бы нам пришло сообщение, в 16 лет, он несовершеннолетний был, пропал без вести. Остальных загоняли, насильно забирали. Кто-то шел, да, добровольно шел под пропагандой, как сейчас в Украину кто-то едет добровольно. Ну, в основном, конечно же, никто в Советском Союзе, ни в Чечено-Ингушетии не хотел воевать. Ни один нормальный человек не хочет воевать. Но воевали. И вероломство, самое большое вероломство России, русских, не Сталина, грузина, как вы любите говорить. Да, он был русским. Про него Ленин говорил, что он больше русский, чем русский. Дело в том, что, дело в том, что ту вероломность, ту подлость, которая была, еще раз скажу, в истории человечества ее не было. Когда всех мужчин отправили на войну, а женщин, детей и стариков отправили на смерть. Это было не переезд какой-то, да, депортация, ссылка нормального человека, особенно у западного человека. В голове возникает нормальное правовое действие. Даже если оно по отношению ко всему народу, то оно должно делаться в соответствии с какими-то нормами и правилами. Но дело в том, что это не было никакой депортацией, там, ссылкой и так далее. Это было все сделано под видом депортации и ссылки. Понимаете, как искусственный голод в Украине, который наступил, который якобы, засуха, нету еды, не Сталин же виноват, не коммунисты же виноваты, что там засуха, нету там урожая и так далее. Нет, дело в том, что они всегда так под этим видом делают. И отправил наших мужчин, всех, кто мог защищать, на войну, наших женщин, детей, стариков отправили на смерть, на холодную и голодную смерть. Самые холодные месяцы, в самые холодные уголки России, от Советского Союза тогда отправили. Чеченцев, которые в феврале, уже 23 февраля, в принципе, уже иногда в майках ходят, у нас потеплее, уже к марту уже становится достаточно тепло. А в Казахстане, в Сибири это очень тяжелые, трудные климатические условия. Ну вот такая вот Россия. И вы нам рассказываете, чеченцы не пошли, ингуши не пошли. Вы нам расскажите, что Гитлеру мы белого коня подарили. Просто один там момент, что в 1944 году немцев на территории Кавказа не было. А на территории Чечено-Ингушетии их вообще никогда не было. Даже когда они в Моздоке находились, в Осетии, и бомбили. И миллионной армии Власова не было. Причем из чеченцев и ингушей состоящих. Но почему-то не русских репрессировали, а чеченцев. А дело в том, что русские ненавидят всеми фибрами своей души чеченцев. Всеми фибрами. Потому что здесь идет противостояние между свободой и рабством. И чеченский свободный дух, менталитет чеченский, культура свободного человека, высоконравственного человека, высококультурного человека, она никак не уживается с абсолютным бескультурием и абсолютным рабским духом фашистской России. Именно за это русские ненавидят нас. Рабы не ненавидят своих хозяев. Они ненавидят тех, кто не хочет быть такими же рабами, как и они. И на их фоне им стыдно, что они рабы. И им нужно унизить вот этих непокорных, свободолюбивых людей. То же самое касается и украинцев. Потому что они не могут терпеть, что будут какие-то свободные украинцы и будут жить там так, как велит им их культура, их совесть, их нравственность. Вот такая вот печальная ситуация в фашистской России. Если такой правильный и честный, зачем судишь по флагам США и Германии в кепке США? Едь домой, борись за справедливость и мир. Зачем убегать из-за бугра, критиковать? Я понимаю, что вас расстраивает моя правда, но извините, я не могу поехать сейчас в лапы к людоедам, чтобы меня там разрезали на кусочки. Извините, я пока еще не готов к этому.
Так, вот этот шериф иранец, ты уже достал, да? Ты иранец, иранец тут пишешь. У тебя вообще какое слово в приличном обществе разговаривать, а? Вы тут устроили самый настоящий фашизм у себя в Иране. И нам еще рассказываете, как нам жить, что делать. Иди лучше у себя в Иране порядок наводи. Надо русским создать свою русскую республику и области Московского кольца, чтобы они отстали от других стран и наконец стали полноценными людьми. Бизнесмен, совершенно верно. В фашистской Российской Федерации есть три категории нелюдей. Бояре, холопы, шуты и рабы. Холопы стремятся быть боярами. Ходор приблизился к боярам, и его вернули к холопам. Вот он и обиделся. Эд, совершенно верно, именно так и произошло. Ходор рискнул рыпнуться и был наказан. С другой стороны, другого как бы и ожидать от этой ситуации и не приходилось. Дело в том, что я не думаю, что Ходорковский обиделся на Путина. У Ходорковского есть свой куратор от КГБ, Ходорковский держатель общака КГБшного, который как московский комсомолец с Москвы, был агентом, без сомнения, был, на мой взгляд, агентом КГБ, который держал общак КГБ, который вот именно вот раздел советской собственности возлагали на него. Как еврей это удобно, чеченец, чтобы использовать где-то, запугивать, воевать, а еврей заниматься банковскими делами, потому что много евреев именно в банковской сфере, в мировой системе банковской. И в России на кадыровцев делают как на тех, кем запугивают, а на этих делают ставки. Это все КГБшники, там нет ни евреев, ни чеченцев, там все КГБшники, национальность КГБшная. И вот они таким вот образом ставят ставки вот чаще мы можем увидеть на евреев. Именно в бизнесе то, что делает. Но дело в том, что Ходорковский не обиделся и не сопротивляется. Ходорковский является продолжателем той же КГБшной линии. Он не враг Путина. По крайней мере, он не враг КГБ, не ФСБ. Он есть часть КГБ, ФСБ. Он есть составляющая, да, он винтик этой системы, но он есть часть этой системы. И подтверждение тому, что он нисколько не изменился, остался таким же КГБшным функционером, является то, что как только он выехал из фашистской России, он сказал, что Чечня это земля русских, и он с оружием в руках лично пойдет убивать чеченцев. Если перефразировать его, то, что он имел в виду, что там какой-то русский бич когда-то погиб из холопов, которых насильно на 25 лет забирали в армию. И вот теперь за то, что там какой-то русский бич пролил свою кровь на нашей земле, она становится автоматически вот какая-то супербичевская кровь вот этих холопов, что если они где-то проливают эту кровь, причем несправедливо на чужой земле, убивая других женщин, детей, там, приходя к чужим людям, убивая, совершая у них горе, эти люди каким-то образом эту землю превращают в русскую. Непонятно для меня как. Но вот эти Ходорковские, вот эти все мерзавцы, они вот почему-то считают, что таким образом им удается захватить чужую землю. Поэтому я считаю, Ходорковский до сих пор служит КГБ, до сих пор служит этой системе. И абсолютно, да, между собой грызутся, конечно, пауки в банке, делят, переделивают, там, третье, десятое. Но Ходорковский плоть от плоти учреждения КГБ СССР, и им останется до конца своих дней. Поэтому нисколько не обиделся. Но боярином он не станет. Никогда. Потому что агент, стукач, он всегда будет ниже стоять действующего офицера КГБ, ФСБ. И никогда не поднимется. Если пошел работать стукачом, то никогда тебя не возьмут в офицеры.
действующие сотрудники. Так, дальше. Больше всего за нацистов воевало русских, больше миллиона. Коммунисты ничем не лучше нацистов, братья-близнецы. Дэн Кравсоп. Да, совершенно верно, более миллиона воевало. И казаки были, и русские были, и все остальное. Но я тебе скажу, при всем при том, что нам уже очень давно объяснили, что Власов это враг, это предатель, там, и в нравственном, моральном смысле перейти на сторону врага, ну это да, отторжение у всех вызывает. Но нужно понимать, что именно Власов спасал русских офицеров. Именно Власов спасал русских. Просто русские до того неблагодарны ему, что они никогда его не будут изучать и смотреть на этот вопрос. Ведь против Гитлера стоял не там, не знаю, Джохар Дудаев или Махатма Ганди. Против Гитлера стоял хуже, чем Гитлер Сталин. И поэтому перейти на сторону нацистов, чтобы спасти своих людей, я считаю, Власов, я недавно просто, не недавно уже, порядочно, достаточно времени назад ознакомился с некоторыми материалами из книги Абдурахмана Автарханова, известного чеченского профессора, политолога, который здесь у нас в Мюнхене похоронен, который разоблачал этот Советский Союз, вот эту систему. И он об этом Власове пишет. И это, я по-другому посмотрел на Власова, другими глазами. Поэтому переходить на сторону немцев тогда даже, это не было супер большим таким горем, преступлением, там, чем-то таким ужасным. Нет, это не так. Потому что нужно смотреть, от кого они переходили. От Сталина они, от КГБ они переходили. Больше всего за нацист так. Ты же сам родился в этой стране. Я родился в СССР. И после того, как Советский Союз перестал существовать, мы объявили о своей независимости. Точнее, мы объявили уже о своем выходе из РСФСР, и потом уже после развала Советского Союза объявили о своей независимости на законных основаниях, в соответствии с конституциями Ленина, Сталина, Брежнева, Горбачева, кто там, Брежнев был последний, кто конституцию менял. Поэтому на всех основаниях мы абсолютно правы. И я никогда не жил, не считал себя гражданином Российской Федерации, так как такого государства, больше лживого и подлого, на этой земле не существует. Я вынужден, мой паспорт, советский мой паспорт, порвали санкт-петербургские менты, забрав меня в отдел, избив меня, порвав мне мой паспорт, советский мой паспорт, и после этого вручили мне выданный в Санкт-Петербурге российский паспорт. Вот так я получил ваш фашистский, ваш преступный паспорт. И никогда его не считал себя гражданином вашей страны, хотя иногда вынужденно показывал его, да, говорил, что да, у меня же есть права там и так далее, и так далее. Поэтому, как говорят немцы, чус, до свидания, вы нам не интересны, да. Только того, что СССР не смог провести голодомор на Западной Украине, молодежь пошла в леса партизанить против коммунистов. На других территориях людей сломали. Да, украинцы на самом деле одни из самых яростных защитников свободы. И дело не в коммунистах, дело не в царской России, дело в менталитете людей, понимаете? В этом суть есть. И вот эти люди, они не хотят, чтобы их заставляли что-то делать. И я их понимаю, я именно такой же. И вот кто братья? Русские украинцам братья или чеченцы украинцам братья, если у них одинаковый менталитет? Так, давайте буду и там, и тут читать, потому что много.
Как вы относитесь к Грузии? С большой любовью и уважением я отношусь к Грузии. Россия, очищай святую землю, Русь от нацистов. Ну, вообще, ой, зла Северная Корея, Иран, Россия, это точно, да? Россия беспримесное, абсолютное зло. Понимаете? Об этом сказал Байден недавно. А я до этого тоже говорил об этом. Так что Россия это беспримесное зло. Как думаешь, патриоту России нравятся действия Путина? Я думаю, нравится, потому что патриоты России такие же, ну, которых, по крайней мере, мы видим, такие же, как Путин. Ассаламу алейкум, мачкалы. Ва алейкум салам. Так, будь человеком, и жизнь будет рай. Да. Желчью блюете дальше, чем видите. Он от этого ничего не поменяется. Слава фашистской русне. Вы из Катарюшта, да? Выслали нас за предательство. Ай, какая же ты. Не нас говорит, ты говори вас, потому что к нам ты не имеешь отношения. Ты холоп, потому что выслать нас, если ты чеченец, ты можешь понимать, что предательства чеченцев не было, понимаешь? Тем более, если весь чеченский народ перешел на сторону немцев, нацистов тогда в таком даже случае это не было предательство, потому что мы не должны ничего вам, русские, понимаете? Вам Кадыров что-то должен, там, я не знаю, Демирханов что-то должен, Завгаев вам что-то должен. Мы, чеченцы, вам не должны, это ваши марионетки вам что-то должны. А мы и вы это два разных полюса просто. Мы вам ничего не должны. Вы нам должны. Вы нам должны. Понимаете? У меня есть мечта, и я пытаюсь делать все, что могу. Я гражданин США, я очень хочу, чтобы Ичкерия была союзником Америки. Мы приобретаем самого надежного друга и союзника, на кого мы приобретем. Совершенно верно это. Наши мечты с тобой совпадают. Я хочу быть самым надежным, верным союзником Соединенных Штатов Америки. Потому что за Соединенными Штатами, за англо-американской или западной цивилизацией будущее. Эти народы, эти государства, эти державы доказали, что для них не пустой звук права человека, гуманизм, человечность, свобода слова, демократия, выборность, плюрализм мнений. Вот это все не сегодня декларируя нам, как Россия это делает, а на самом деле показывая. Даже та помощь Украине, которая сегодня оказывается, та помощь, которая оказывалась маленькой Ичкерии, она ведь тоже оказывалась, не такая, про которую говорит Путин, там вооружение, там оружие, там третье, десятое, но информационная, защита нашего языка, тот же радио «Свобода» на чеченском языке. Конечно же, я очень хочу этого, и я думаю, мы добьемся этого, мы придем к этому, потому что чеченцы, как и американцы, очень практичные, рациональные, очень древний народ. Американцы, хоть и новая созданная нация, но это народы, которые имеют очень глубокие корни, те же англосаксы, те же итальянцы, другие, третьи, которые населяют Америку. Поэтому для нас, для чеченцев, любой чеченец, вот это, смотри, мы с тобой говорили, я хочу это публично тоже сказать. Есть чеченцы, которые против, не те, которые пишут здесь комментарии. Это вообще, ты их можешь даже не ты, ни другие, их можете даже не рассматривать. Это тролли, или же там малолетки какие-нибудь, или же полезные товарищи, которым говорят, смотри, что он там говорит, и они заходят, напишут комментарий. В основном это 90% это платные тролли, которые пишут. Но есть чеченцы, которые не доверяют Америке, которые боятся Америку, которые осуждают Америку за войны, в которых она участвует, третье, десятое. И они могут, ну я спорю, ругаюсь, ну в хорошем смысле, со своими единомышленниками там в плане Ичкерии.
И я им говорю, ну, они говорят, Америка это такая же империя, как Россия. Ну, многие не понимают, поэтому могут сравнить Америку с Россией. Объясняешь, аргументированно, доходит до независимых людей. Всегда доходят аргументы, факты. Это для независимый человек всегда их воспринимает. Умный человек их воспринимает. И в итоге происходит то, что я им задаю вопрос. Вы хотите, чтобы была база американская на территории вот, Ичкерии, Чеченской республики Ичкерия? Чтобы наши люди могли служить в этой армии, чтобы они соблюдали закон, чтобы чтобы у нас были инвестиции, чтобы у нас была своя натовская армия, вооружение натовское. Вот эти вещи, оно все с базой придет. И знаешь, что они говорят? Вот почти все, кому я задавал этот вопрос, и это не те, кто за Америку, потому что сейчас уже большинство чеченцев уже не так кардинально воспринимают Америку, как это было 5 лет назад, когда я начинал, например, свою деятельность. Многие уже поняли, что Америка не враг и так далее. Но вот те, кто против, высказываются на разные вещи, когда ты им говоришь, вот базу поставить, их аргумент заключается в том, что Америка не поставит нам эту базу. Они не говорят, не нужно этой базы. Нет, Америка это плохо. Они говорят, нет, Америка никогда на Россию побоится, никогда она нам не поставит. Вот что говорят те, кто против Америки. Это как в той басне, когда лиса не достала до винограда, она сказала, возможно, он кислый. Вот такие есть отношения. Так, чеченцы очень рациональные, очень неглупый народ, по большей части. И мы хотим дружить с Америкой, мы хотим дружить с Германией, мы хотим дружить с Францией, с Англией, со всей Европой. И эти страны нам могут гарантировать безопасность в будущем для наших детей, внуков, что снова какой-нибудь русский бич в Кремле, набухавшись или же там вынося какую-то свою сатанистскую свою какую-то идею об уничтожении чеченского народа, захочет снова нас уничтожить, репрессировать, расстрелять, там, выселить там, и так далее, и так далее. И эти вещи для нас, для чеченцев, имеют большое значение. Плюс, кроме безопасности, безопасность, она на первом месте, кроме безопасности идет то, что мы имеем дело с цивилизованными людьми, которые соблюдают свои договоренности, имеют технологии, имеют финансы. У нас, например, есть залежи Каспийской нефти. Ее можно добывать варварским способом, а ее можно добывать цивилизованным способом. Добывать так, чтобы еще в 2 раза или в 1,5 раза больше прибыль была от той деятельности, от добычи этой нефти, там, других полезных ископаемых. У нас все горы забиты просто полезными ископаемыми. Конечно, об этом нужно спросить чеченский народ. И я не уполномочен делить. Потому что во время Джохара Дудаева это называется, по-чеченски нефть называется мехдет, то есть мех, ну это родина, дет это масло. Как бы, и все это делилось у нас на каждого гражданина, хотя война началась, и Дудаева обманывали, люди разные тут хапнули и озолотились на нефти, там разные там были моменты, но при всем при этом нам выдавались бесплатные талоны на бензин для государственных служащих, там, для работников там, и так далее, и так далее. Я имею в виду, что это должен решать, конечно, чеченский народ, чеченская власть, а не правозащитник, который может говорить. Но, в принципе, мы можем дать многое Америке, можем дать хороших, верных союзников, можем дать интеллектуалов. У нас молодежь очень способная, у нас гении рождаются, без преувеличения. Вот в еврейских семьях рождается много гениев. Я, может, это не скромно, но я так считаю, что у нас тоже очень много детей рождается, просто очень талантливыми, способными. И наша культура, исторически так сложилась, она милитарная, военная у нас культура.
И я, хоть и правозащитник, я за то, чтобы у каждого чеченца было оружие, ну, на законных основаниях, наркология, психодиспансер, все как бы должно быть, конечно, абсолютно точно проверяться. И мы стали бы не просто бизнес-партнерами Соединенных Штатов, не просто воротами в Европу через Кавказ, но мы стали бы верными военными союзниками Соединенных Штатов. И я думаю, это будет очень хорошее время и для чеченцев, и для Соединенных Штатов. Как-то так, Дел. Так, я перемотаю, друзья, в YouTube много-много комментариев, просто очень много. Извините, друзья, я вынужден перемотать. Если что, пишите заново. Так. Вот смотрите, 600 человек. Это значит работать. Значит, с моего компьютера мы где-то 300-400 набираем. А здесь и 800 было, и 700 было. Сейчас, правда, опустилось до 520. Но, значит, все дело в том, что я выхожу в эфир с компьютера. Так, друзья, срочно нужно новый компьютер, новый MacBook нужно купить, чтобы у нас была мощная связь, да. Это я вам как иноагентам говорю, да. Так, войдем в НАТО всем Кавказом. Белла, я согласен. Даже не в НАТО, американцами военный союз, как у японцев, как у Израиля, как сейчас Украина планирует. И все, и жизнь будет в шоколаде. Я вам гарантирую, друзья. Валейкум ассалам, Адольфо. Так, друзья, я, наверное, скоро закончу. Слава Украине, героям слава, валейкум ассалам. Вагабанд. Аслан, например, нохчи чу Американ, каргах цер, бой рбуй нохчи. Бэцдир, вага. Hun boyش bu цер, милуй цер, шейц, друг цер, уиш гинехон. Дер бойер бэц. Гаскш, деш дег, вайц хаму дир дэчшон. Deel doyer dat. Doyer as ik dag zijn in dit as daar سؤال دعجام إير ده تر سو بيرو противник хилдер وي سؤال دحوسة даже وي دوي أكلج سون وين безопасность есть وي أمان سو أمريكانش أو западу أو Европа ну إيل وين أتوبو безопасность وين ليلخا وين عام ديز ديل وي قام دلع وي ناتسي يلا دو بوش تقوش دو تقوش دو بوش خميلش تديش خيل ديز خيل دوي وي دعقوي تردو وي تسغيل جيشيات ناتسخيل يزغر شال دعوة قيتا قيج دنيا نيقر نظام دويش دنيا نيقر حلا دويش قيتا قيش خلويز. Так, давайте дальше. Россия не даст вам самостоятельности. Не даст, не даст. Ее нужно забрать. Конечно, не даст. Алло, шалом, Алинка, шалом. Слава Германии. Аминь, слава Германии. Знаю Германию, чеченскую семью, хорошие люди. Супер. Так, почему-то на стороне наших врагов. Я в том-то и дело, я на стороне наших союзников. Ингушетия это Чечня? Нет, Ингушетия это Ингушетия. Ассаламу алейкум. Как относишься к черкесам? Ва алейкум ассалам, Анзау Дигаус. С большим уважением отношусь к черкесам. Америка красава, Дион. Как относишься к дагестанцам? Хорошо отношусь к дагестанцам. Ассалам, так, это уже повторы идут какие-то. Сейчас я, друзья, перемотаю. Ассаламу алейкум, Аллах вешагар. Ва алейкум ассалам, Аллах ваш машволь. Так, салам алейкум, брат. Ва алейкум ассалам. Так.
Салам алейкум, грузин. Камаджоба генацуали, алейк салам, грузин. Ассалам алейкум, как относится к чеченцам? Чеченцам напрямую отношусь, да. Салам алейкум, что скажешь насчет войны Израиля и Палестины? Я скажу, что это внутреннее дело Израиля. Aslında Amerikanç doğal Afganistan'ın hun bir tuam Google hatta süre kuçu tsakhuyaç da çoğu Afganistan'ı hun umma tsakha ikhatırş diyakşol Amerikan tsa algayçol son değil de ol knik şiş tacimol da yoma ne düytser вошу. Wa aleyk salam user. Грузия в целом или без Абхазии? Я не знаю, что вы имеете в виду, Грузия в целом без Абхазии. Я считаю, что вопрос между Грузией и Абхазией должны решить грузины и абхазы. Надо сесть им и разговаривать между собой, без русских. Вот и все. Салам за Техас однозначно, да. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. А как относится к убийцам детей? Ну, к Путину и к России категорически плохо, я же уже сказал. К убийцам детей я всегда отношусь плохо. Ассаламу алейкум. О чем разговор ведешь? А ты послушай, Бутанов, послушай. Мы алдам дат сото внутренне со адам дудат ордер кон асун хавиан асуни дуада على الجدات. Атак болтунеш дук юшу куча. Так. Ахмад Силас. Ахмад Силас. Зачем кричать? Он же Силас, да. Слышь, так. О, какие обиделись, обиделись. حولها جامبورج فرانكفورت هدي عشوة حول قوس جامبورج حولها سيور ستلوان يوم أخشوا ها حوام بعد إيش ميترش ستلوان يوم حتواسك تلوان حتوا أس جويتون أصحابي لو جويتون سومي لو جويتون هذا تلوان يوم تلوان حتواس ده هو أدرس ФСБ, просьба обратить на него внимание, объявить в розыск, посадить на 27 лет строгача. Барабос, это ты про меня, что ли? Барабос, не говори ФСБ, хорошо? Давай между нами этот разговор останется, ты не будешь ФСБ это говорить. Здесь есть один петух франкфуртский. Петух франкфуртский тут один мне пишет. Про него тоже не говори ФСБ, хорошо? Потому что коллеги днем. Я сказал уже ФСБ, говорит, эх ты, как ты мог, днем? Стукачок, днем. Сдал меня ФСБшникам. Что ж теперь делать? Алды, алды, мечаво. أصحاب поддерживать, سواعون, ويشون سقط, سواعون поддерживать. Алды, أصحاب поддерживать, سواعون. Как ты относишься к Шамилю Басаеву? Как к герою отношусь? Давайте на него заявление напишем, говорит. Эчпачман.
1488, обратите внимание. Хай Гитлер это значит, 1488. Русский нацист. На меня будет заявление писать. Боже мой, ты чего докатись? Как низко пали, Дем, как низко пали, Дем. Номер, hallo, у нас номер, что? А? Номер, смотрите, под каждым видео в YouTube, под каждым моим стримом есть мой WhatsApp номер. В TikTok, первое видео в TikTok, первое закрепленное видео, там есть мой номер. Вы прекрасно знаете мой номер, прекрасно, вы знаете мой адрес, да, прекрасно. Если не знаете, идите в свое российское посольство, они вам там скажут. Давайте только болтать меньше, давайте, я уже 5 лет вы мне угрожаете, только из-под тишка готовы, а прямо что-то я вас не вижу, да. Яқұп, хою болтун, хою yok болтун, я. Это, и умаять. Хою болтун, самый настоящий, да. Проспект Победы. Проспект Победы. Окей, мамова, хаул. Агайт, хавави, ангойта, кырва. Следующий стриме, а в общем, цангойтерю стрим. Гойта гойчас, да? Франкфуртский, питовый, ансо волчак бошас. Лагойтерю. Хочу юл. Хочу юл. Давай комментарий, я тебе пойден ватсо. Описать ватсо, я тебе комментарий. Хочу юл, хатуо, телефон, хатуо, связи, вел. Комментарий, я тебе пойден. Мадах, что? Раски лейшаш майорил. Да, боты. Здравствуйте, Луиза, здравствуйте. Так. Даги о важном. Даги о важном. Слушай, ты кто вообще такой обсуждать чеченцев? А? У вас Васильев, глава республики. Ты вообще что говоришь? У тебя Васильев глава. Ты, ты вообще бич муртадом кого-то называть тебе вообще не к лицу. Твое место у параши. Иди вон там побудь на своем положенном месте. Да. Так. Ну ладно, да. Перемотаю я. Aldi, hayzı düşme usuyuk, ma değilsin. Вообще özdötsün, ma değilsin. Давай. О, шайнен, ой, зудрибич. До того усалом, шо. Ну ладно, друзья, сегодня, видите, как тролли. Еще я минут 5 побуду, активизировались, да, и пойду. Так. Иван, ник. Мне обычно, смотрите, пишут Иваны, Сереги, Пети, Васи на чеченском языке и говорят, как ты можешь быть за Америку? А причем они здесь, причем они на чеченском мне даже пишут. Представьте, Иван мне сейчас пишет, потом Серега мне сегодня писал, другие, третьи. Вы хотя бы ники тролли меняйте какие-нибудь более удобоваримые. Да, боты Иваны. Валейк салам, дигрил султан, дал бухастам. Цигауду. Старший дердиаш.
فري. واي سو حنو حنين مار خير واتسون وانا شو دي شو لرت عادات هر وش ينانيا اتسويق بوش. الاول فري اذا قاعدون. علي ما بيونادو شو. فريد اول حنان سون سيزون اول قني الغريبة. بيخ ما بيلا جزديد زرتات شو عيازر. اوتوماتически ответ ложу на стену. والله هو غزوري. هو дюйцер должен, هو тем отличие, да? Они готовы на все, что угодно. Свою маму предлагать, свою жену предлагать. Главное, чтобы я не говорил на эту тему. Какие же вы, Диан. Ай. Так, сколько мы уже? 56 минут. Давайте пару минут до часа почти добьем и все. Так. Ну, смотрите, работает эта система. Получается, сейчас у нас больше просмотров, если я захожу через телефон. Ну, все, друзья, теперь я буду заходить через телефоны только. Ладно. Давайте я на этом свой стрим закончу. Гаджи Магомадов Мухаммад мне говорит, сними свою шайтанскую кепку. Это мне дагестанец говорит. Ты лучше иди свои дагестанцы учи, чтобы Россия кепки спортивной формы наносили. Бич. Ты что про Америку хочешь сказать? Или вали отсюда. Бич, короче, будет он мне говорить, сними шайтанскую. Иди Васильева своего смени, да он. Бич самый настоящий, да он. Про Америку он что-то сказать хочет. Ладно, друзья, весело с вами, конечно, но я пошел, Дион. Всего самого хорошего. Я думаю, завтра я на чеченском языке выйду в стрим и тоже через, может, с компьютера хочу кое-что вам показать вам. Может быть, завтра вам покажу кое-что интересное. Все будет Ичкерия, Дион. Слава Украине! О Аллах, благослови Америку, Дион. И всех тех, кто ненавидит Америку, не любит, пускай сегодня проведут ночь без сна, Дион. Всего самого хорошего. До свидания, друзья. Адикёй маш ой бюз дек алёшу масера.